Друзья, всем привет! Находимся в люксее, делаем обвязку по стенам. В общем, обвязка, понятно, что здесь все должно быть перехлест. Леса, ребят, простейшие леса выглядят вот таким образом. То есть по стенам прибивается на ребро доски длинные. На них вот можно ложить уже какие-то другие доски. И, в принципе, передвигаться, монтировать обвязку. Чем колотить козлы и так далее. Также можно вот по этим доскам по ребру ходить на смелые педали. В общем, желательно их прибить все в один уровень. И этого хватает, чтобы у нас здесь будут перекрытия еще кидаться. Сейчас монтируем вот обвязку. Вот. В общем, вот такая вот история про леса. Всем пока.